Установка усатой пружины ведомого вариатора Stealth Gepard 650. Так, вот она корона. То есть это штатное отверстие. Вот, по штатному отверстию посмотрел. Здесь вот получается штатное, оно сделано, ну, как бы посередине. Вот. Отмерил с другой стороны, тоже так же посередине. Поставил пружину, отметил, засверлился сверлом на 5, диаметр пятерочка. Потому что у меня пружина пятерка. Вот. Но чтоб лучше пружина прилегала, то есть некоторые видео там не показывают, я здесь, получается, вот сточил, как бы, как горочку сделал. Не знаю, на видео будет видно или нет. То есть, чтобы пружина глубже осаживалась. Взял вот такую вот насадку на шуруповерт. Ну и вот так вот, получается, стачивал. Маленько сюда зашел. Вот. Ну и сейчас вот как бы пружину ставишь. И все, она, то есть получается, вот полностью выходит сюда. Вот. А если вы не сточите, то она будет наполовину, то есть половину в пластмассе и даже меньше половины цепляться. То есть она может ее оттуда выкрутить, я думаю. Вот. Сейчас буду подготавливать, получается, вот эту часть. То есть сейчас размечу, все рассверлю и потом покажу, что получится.